Нашим монтажникам все задачи по плечу. Сегодня у нас камин Uniflam 700 дуза кассета на 14 киловатт. Очень хорошая регулировка. Мы разобрали печь старую и на его место будем монтировать наш камин Uniflam. Вот так он будет стоять. Мы подвели дымоход. И наша задача, чтобы этот дымоход вышел через еще один этаж и прямо на крышу. Вы видите, разводку по другим комнатам тоже выполнена. Выводим дымоход на крышу, и вот он сияет в лучах солнца. Дальше формируем каркас для утепления, обшиваем внутри камеру. Вот, в принципе, и готово. Как видите, с этой задачей мы справились. Если кому нужен качественный монтаж, звоните, телефоны в описании и шапке канала. Какой красавец!